Сегодня скутер Galaxy. После замены подшипника я там, видать, наверное, не дотянул гайку или хрен его знает. Ну вот такой вот результат. Покачай. Ужасно. Пиздец, блин. Очень сильно бьет, поэтому как бы того не хотелось, опять придется сейчас ему снимать, разбирать клюв. И тешу себя тем, что там будет отверстие вот под этим черным пластиком, и возможно я смогу долезть до этой гайки. А если нет, тогда придется снимать полностью клюв. Но как бы того не хотелось, приступаю.